Смотрите сегодня в программе. Вместо парламента стадион, вместо законов семки и пива. Кто из депутатов потратил свою месячную зарплату на поездку в Марсай на футбол? Мне никто не показывал, я не знаю, кто полетит, кто не полетит. Я особо хочу на работу. Педофіл на свободі. Почому суд випустив на поруки осужденого по особо тяжкій статті акардіаніста Завадського? при наявності сперми, при наявності судмедекспертизи, при наявності того, що дітям доведено, що там присутні шви в задніх проходах різних розмірів. І протягом тривалого часу приключення ілюстрірованого судді Жені, сколько на колядують уволі не служитель Феміди на вулицях Києва? За за 10 гривень беріть стаканчик. Откровение гомофоба. Почему скандальный Илья Кива так боится геев? Ну, для этого же нужны какие-то медицинские показания, понимаете, для массажа простав. Оле, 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 шановные депутаты, накануне матча сборной Украины и Северной Ирландии Верховная Рада наполовину опустела. Так футбол или работа? Работа или футбол? Что выбрать, и тем более, если ты депутат, и тем более, если ты можешь себе это позволить на свою скромную депутатскую зарплатку. Остаться в Украине и голосовать за необходимые стране законы, или же полететь во Францию и поболеть за наших. Кто из избранников вместо того, чтобы нажимать на кнопки в сессионном зале, выбрал семки и пива на стадионе Марселя? Секретные материалы провожали болельщиков с мандатами на футбольный чемпионат и узнавали, кто же выступает спонсором их уикенда среди пленарной недели. В четверг, 16 июня, наша сборная сыграла так же, как работают наши депутаты. Плохо. Наверное, именно они передали нашим футболистам свое нерабочее настроение. Ведь еще с самого утра избранникам было не до законов. На работу они пришли как на стадион. Все разговоры только о футболе. Прогнозы прямо хотелось бы, чтобы наши выиграли. С утра их регистрируется 339. Но по факту многих нет на месте. То есть они, грубо говоря, просто забили просто забили. Тех, кого нет, те, кто есть, не сдают. Я не дивился, кто есть, кого нет у нас. Я помечаю только себе. Те, кто отсутствует, это або отрядение, або стан здоровья. Хотя на самом деле причина очевидна. И предстоящий вечерний футбол во Франции не совпадение. Я лично буду считать и буду призывать считать также всех остальных. Всех, кто сегодня не голосовал ни разу ни за, ни против, не воздержался, А саме по причині футбола. А ті, хто літає на футбол у Францію, коли треба працювати в парламенті, то можливо їм треба взяти квиток в один кінець. Хто полетів, смотреть матч в Ліон, депутати не зазнаються. На євро полетите, збирайтесь на завтра. Не, ні, дуже багато роботи. А на євро збирайте завтра, летіте? Будь ласка, на євро завтра? Ні, Я не збираюся, Я не, не шанування. Ні, на євро не лечу, завтра робочий день. И лишь единицы тонко намекают. Там, там пол, э, пол, половина Верховной Рады находится в шарфе, как-то наверное все поедут. Я думаю, что после вот важных каких-то голосований сейчас, сейчас только полетели туда. Но самые активные болельщики тоже отнекиваются. Я не собирался лететь. Куда мы можем лететь-то? их кто будет? К вечеру депутатов стало еще меньше. Шук 50-60 поехали на чартере э, на футбол. Гневные посты с цифрами и подсчетами моментально выкладывали в соцсети. Позже народные депутаты стали сдавать своих коллег. Леонид Емец написал на своей странице в Фейсбуке, что народный депутат Александр Онищенко вместе с остальными умчался на футбол. Также в кулуарах называли еще две фамилии фанатов депутатов, которые в рабочее время полетели на футбол. Депутат Валерий Писаренко и Евгений Дейдей. Также трибуну парламента променяли на трибуну стадиона. Вчера мне звонили и спрашивали, неужели эти слухи или факты, я даже не знаю, как их назвать, это правда. Кроме того, утром в день матча секретным материалом удалось снять депутатский кортеж, подъезжающий к вип-терминалу аэропорта Борисполь. Этот «Мерседес» оформлен на отца народного депутата от партии регионов Евгения Мураева. А вот и сам депутат Евгений Мураев. Ни на утреннем, ни на вечернем заседании его не было. На прошлый матч в Лиле депутаты летали в свой выходной в воскресенье. Некоторые спокойно выкладывали фото в соцсетях. Владислав Голуб, Андрей Павелка, Вадим Ивченко, Владислав Бухарев. Видели там и Артура Палатного. Но в четверг депутаты полетели смотреть футбол во время работы. Чув чутки про еще что много депутатов замовили ледный чартерный летак. Запрошили всех відверто кажучи, казали, хто бажає, будь ласка, там є вільні місця. А сколько вартість тих уже Я вже казав, що це близько десь майже 20 тысяч гривень, тобто разом з вартістю квитка на футбольный матч. То есть почти по тысяче долларов заплатил каждый депутат за этот выходной среди рабочей недели. Наше правосудие в который раз дало течь. Человека с приговором педофил выпускают на поруки. Аккордеонист Игорь Завадский теперь абсолютно свободен. Напомним, суд дал Игорю 13 лет тюрьмы им за педофилию, но вместо тюремной камеры Завадский просидел 4 года в СИЗО. А по закону Савченко... Четыре года в СИЗО приравнивается к 8 годам срока. То есть осталось аккордеонисту не так-то уже много, пять лет. Но и этого срока музыкант не досидел. Так каким же чудом Завадскому таки удалось обмануть уголовный кодекс? И чем он теперь займется на свободе? Смотрим. Игоря Завадского 4 года назад шокировала всю страну. Занятие преступной деятельностью еще с 90-х годов. Сторона обвинения заявила об 11 случаях растления несовершеннолетних. Якобы известный музыкант заманивал к себе домой мальчиков не старше 14 лет. І грав з ними не тільки на акордіоні. Воно в перший день, коли повідомлення це з'явилося в засобах масової інформації, було шість повідомлень. Потім пізніше, через день-два, було вісім повідомлень. Наразі на вчорашній день їх вже одинадцять. Защита, все отрицает. Мол, це скандальне відео, на якому якоби Завадський робить мислимої з дітьми речі, сфабриковано. Ну а само дело и вовсе заказное. Уж сильно завидовал успеху Завадского его коллега по цеху Ян Табачник. Я бы мог заказать всех педофилов этой страны, я бы с удовольствием это сделал. Тогда Табачник уверял, мол, никакого смысла подводить Завадского под такую статью у него не было. Раз, я пришел к нему, а это было как раз на второй день после овеса. Он мне говорит, не пришел защищать дословно этого Спор рассудила Фемида. Богиня правосудия дала Завадскому 13 лет тюрьмы. Но на зону музыкант так и не попал. А три дня назад и вовсе вышел на свободу. Секретные материалы узнали настоящую причину освобождения музыканта. И выяснили эксклюзивные материалы следствия. Система меняется. Сегодня мы увидели, что украинское правосудие все-таки приобретает какую-то новую окраску. Даже слепому уже было ясно, что все, кто соприкасался с этим делом, что он полностью сфабрикован. Это первые слова Игоря Завадского на свободе. Ему действительно есть за что благодарить систему. Из 13 присужденных лет тюрьмы музыкант уже отмотал 8, так и не пробыв в тюрьме ни минуты. Звучит странно, но так оно и есть. Винувачені, затягують, дає таке поняття, як зловживання правом учасника процесу з будь-яких підстав. Суддя Василій Бородій більше двох літ. Віол діла ізвесного акардіаніста. Шестидесяти засідань провів всі. Я он об'ясняє, Завадський легко дурачив у кодекс нашої країни і помог йому в этом. Закон Савченка три категорії: це вбивці, гвалтівники. І е, особи, які вчиняють розбійні напади, скажімо так, три основні категорії. Вони, як правило, ніколи не визнають свою вину. З е, розгляд справи затягується на тривалий час, виходячи з того, що один день перебування в слідчому ізоляторі прирівнюється до двох-двох років е, позбавлення волі. Тому і, да, один до двох. Проведя в о чотири года, а не признав всю вину. И вместе со своими защитниками до сих пор утверждает, его уголовное дело вымышлено. Незаконно порушили криминальную справу, незаконно провели обшук. Я уже не говорю про катование. Потом были незаконные оперативно расшуковые действия. А это видео, по мнению поручителей музыканта, сфабриковано. Відео на самом деле, эти видео постановочные. На этих видео не Завадский, а другая людина. И еще раз повторю, всего нет в материалах справы. Но как нам стало известно, эти кадры не постановочные. Их даже не монтировали. Проводилась экспертиза с приводу того, что было сфабриковано видео. И висновок экспертизы, что видео не сфабриковано. Самое интересное, что сторона Завадского могла развеять все домыслы об этих кадрах, позволив снять музыкантов в такой же роли, в том же месте, в то же время суток. Звичайно, ця постановка знімалася б в присутності міліції, а в ролі дітей були б бы манікени. Но Завадський відказався. Для проведення цієї експертизи необхідна згода, якщо людина, наприклад, не одягнена, то зробити знімки, щоб порівняти, можливо, лише їй згодою. Всі намагання захисту і під час слідства, і під час суду першої інстанції. Провести експертизу відео кінчилася нічим. Їм відмовляли в цьому. Пока обвиняемые и защита спорят, секретные материалы нашли человека, который лично проводил психоанализ Игоря Завадского и общался с детьми, развращенными музыкантом. Это психолог Людмила Гридковец. Криминальная милиция до меня звертается, тем, надо открывать справы, або наприклад, коли справа отрывает. Эксперт делает сенсационное заявление. В материалах дела есть все доказательства вины Завадского. При наявності сперми, при наявності судмедекспертизи, при наявності того, що дітям доведено, що там присутні шви в задніх проходах різних розмірів. І протягом тривалого часу психолог також читала лічний днів Ніка де були описані всі сексуальні сцени і отзиви по каждому мальчику. через контакти, через поглажування, поглажування спочатку рук, там тіла він поступово впроваджує дитину в сексуальну взаємодію. Да, вам не послышалось. Мальчиков было намного больше, чем в материалах дела. Просто не все заявили о педофилии в милицию. Через мои руки был еще человек. Пока Завадский готовится к своему первому концерту, Людмила Гридковец до сих пор считает музыканта опасным для общества и детей. По ее мнению, люди, которые насиловали детей по несколько раз в месяц, даже после четырех лет в СИЗО, не меняются для детей в первую очередь, для підлітків в первую очередь, он действительно є дуже Пообщаться с самим Игорем Завадским у нас так и не вышло. Соседи музыканта давно его не видели, а дверь нам так никто и не открыл. Почему суды не обращают внимания на факты и отпускают на волю заключенных с таким страшным обвинением, как растление несовершеннолетних? А также сколько денег предлагали детям и их родителям, чтобы замолчать изнасилование. Все это смотрите в следующих выпусках секретных материалов и в программе «Украинские сенсации». На прошлой неделе секретные материалы протестировали киевских водителей на любовь и жалость к честному гаишнику, которого несправедливо изгнали из органов МВД. Нашему журналисту за один час удалось собрать с доверчивых водителей вполне себе приличную сумму. Больше 200 гривен. Можно тогда помогти копеечку? Это, это программа? Это программа по спасению честных сотрудников ГАИ. Это единственная программа в моей жизни. Я без ничего не умею. Я вижу, даже не расстаюсь с жезлом со его а я его скотчем Сегодня мы продолжаем этот прибыльный эксперимент и представим нашего журналиста, но уже в образе первого в Украине люстрированного судьи. Как жители столицы отреагируют на честного представителя Фемиды? И сможет ли журналист в доспехах судьи бесплатно воспользоваться привычными ему благами? Смотрим прямо сейчас. Наш эксперимент с честным, но уволенным гаишником прошел на ура. Это программа по спасению честных сотрудников ГАИ. Люди верят в то, что не всех служителей Жезла уволили по делу. И гривны голосуют за справедливость. Нужен вам дякую. Сегодня мы продолжаем нашу проверку. На сей раз будем вызывать народную жалость к люстрированному суде. Чула про люстрацию судей? Ну, так что? Вот это я первая судья, которого люстрували. Несколько недель назад парламент наконец-то проголосовал за судебную реформу. По идее, в ближайшее время на улицах Киева должны появиться десятки вот таких изгнанных служителей Фемиды. Для эксперимента с люстрированным судьей у нас все готово. Есть судейская мантия, судейский орден и коробочка для сбора подаяния. Первым делом ищем поддержки возле высшего хозяйственного суда. А вы противники суду? Майже. Я первый в Украине иллюстрированный судья. Чего вы про иллюстрацию? Так я перший суддя, якого люстрував. Да. Сука... Ну, мене нещодавно люстрували, поки що на старих запасах тримаюся. Не допоможете копійкою. Ну протягувати руку помощи першому люструваному судді в Україні, ні спішат. Не допоможете, я перший в Україні люстрований суддя, збираю гроші на минуле життя. Не допоможете копієчкою? І даже угрожають. Незаконна закон одіжда мантії і на грудного знака прислідується позам. Попробуємо свої сили в торговлі. Ну Мене вигнали з роботи. Сідіть до нас, будемо торгувати тут разом. Да? Ну давайте разом будемо торгувати. Давайте. Так, мужчина, купуємо літну шелковицю від люстрованого судді. Не легкий хліб, зато чесний. Скільки дасте? Ну, беріть за десять. Давайте. Є у нас кульочок, давайте. Дякую вам, приходьте ще. Судья Попрошайка не произвел впечатления ни на жителей столицы, ни на ее гостей. Попробуем заработать хоть на фотографии с судьей. Добрый день. Фотография с первым иллюстрированным в Украине судьей. Не желаете 5 гривен всего? Но тоже нет. Образ миньона здесь куда эффективней. Я с судьей. Не желаете фотографии? Первый в Украине иллюстрированный судья. Всего 5 гривен 10 фотографий. Три гривны, хорошо, три гривны. Но ну, за гривну хотя бы. Массовые чистки судебских рядов еще только впереди. Но уже ясно, жалости коррупционеров в мантии у людей нет. Им действительно придется полностью менять свой образ жизни. Дипломаты и политики, тетушки и священники, ну и, конечно, геи и лесбиянки. Все собрались в прошлое воскресенье на марш равенства. Кто-то с целью заявить о своих правах, кто-то попиариться, ну а кто-то подставить марширующему подножку. Не пропустил такое событие и скандально известный Илья Кива. В день марша мы, между прочим, застали его не где-нибудь, а в церкви. Аллилуйя, Господа с небес, его Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. По какой же причине богобоязненный гомофоб так боится и не любит гомосексуалистов? И почему радикалы так и не смогли помешать шествию? Смотрим. Я йду на марші ємності, бо хочу, щоб моя країна стала толерантнішою для всіх. Я йду на марш, тому що вважаю, що кожна людина має право висловити свою думку. І утро 12 июня началась по-разному. воскресным утром в день марша Илья Кива молится. Ильин Импровизированный дом Божий в помещении гаража. О том, что тут собираются люди, можно догадаться только по кортежу припаркованных дорогих иномарок. И грехи просят отпустить Илья Кива. Гордыня. Прямо на асфальте парни в рясах рисуют плакат. Кива говорит, это его воины света. То я, я тот, кто делает этот мир чище. Он возглавил поспешно организованный штаб добровольцев-гомофобов. Но еще вчера на марш равенства скандальный Илья не собирался. Одного скандала имидж Украины точно бы не выдержал. Глава нацполиции заявила о беспрецедентных методах безопасности. 6 тысяч человек, из них 350 патрульных полицейских, около тысячи с национальной гвардией и личный состав Главного управления национальной полиции города Киева. Такой резонанс хорошенько разрекламировал мероприятие. Маршировать прийшло около тисячі чоловік. Попіариться і зачекіняться прийшли навіть українські політики. Це те, чого не вистачало до нулі роки, коли прості люди виходять і просто захищають, сповідують, підтримують цей захід без якихось задніх думок, без того, щоб це було небезпечно. Ще пара хвилин і маршравіства 2016 почнеться. Ви готові? Так! Так! главного корпуса университета шевченко до метро льва толстого самошествие заняло не более получаса участники прошли всего 550 метров Поздравляем! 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 Отход с марша, как один из наиболее опасных моментов, организаторы также предусмотрели. Несмотря на несколько попыток сорвать акцию, этот день в Украине закончился мирно. Мы завжди свою рину подготовки задоволены, потому что у нас очень высокий. Но сказать про какие еще рано, потому что ничего не завершилось. Но уже через несколько часов мир содрогнулся от новости. В американском городе Орландо вооруженный человек ворвался в ночной гей-клуб ⁇ Пульс ⁇ В результате трагедии погибли 50 человек и еще 53 пострадали. Семья стрелка заявляет, его мотивом стала ненависть по отношению к ЛГБТ-обществу. И эта трагедия вполне могла повториться по украинскому сценарию. Он называет геев садомитами, а марш равенства представлением. Есть и педофилия, правильно, есть зоофилия, есть разные э, способы удовлетворения своей э, психики. Понимаете как? Илья Киева и его парни маршу так и не помешали. Кто-то любит животных, кто-то любит их по-разному. Единственное, что ему удалось, так это вытащить из рая делов 26 человек, задержанных копами за провокации. Как и себя, он не считает агрессивных тетушек гомофобами, а скорее героями, патриотами и настоящими мужиками. Вам когда-либо делали массаж простаты? Нет. Это нестинская процедура? Я понимаю, вы спросили, я очень хорошо знаю. О чем вы говорите? Но в данном случае я говорю нет, потому что у меня ну, не было для этого надобности. Ну, для этого же нужны какие-то медицинские показания, понимаете, для массажа простаты. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами, пишите нам на почту Укрнет. Встретимся через неделю.